Приготовлю вкусный хрустящий хлеб на закваске Levito Madre. Всем привет! Вы на канале Старший на кухне. Готовлю идеальный, вкуснейший хлеб, ароматный и полезный. Для выпечки хлеба мне понадобится закваска, которую я вырастил ранее. Кому интересно, как вырастить закваску, переходите по ссылке в описании под видео. Сегодня буду готовить 3 булки хлеба, и все ингредиенты указаны для этого объема. Кому нужно, к примеру, 1 хлеб, нужно уменьшить все ингредиенты в 3 раза. Итак, отбираю 90 грамм закваски, добавляю 45 грамм воды, вилкой разминаю закваску до состояния, как густая сметана. Вилкой мне больше всего удобно разминать закваску. Добавляю 90 грамм муки и замешиваю тесто, где-то пару минут. Напомню, если вы готовите 1 хлеб, то 30 грамм закваски, 15 грамм воды и 30 муки. Если у кого-то возникнут сложности с подсчетом, обращайтесь в комментариях под видео, постараюсь обязательно ответить. Сначала тесто будет упругое, но потом расслабится, и поверхность его станет гладкой. Отправляю в баночку, ставлю метку, накрываю и оставляю при комнатной температуре на 7-8 часов, чтобы закваска увеличилась примерно в 2 раза. Идеальная температура для закваски 22-27 градусов. Если температура в помещении ниже, то время немного увеличится. Выше уменьшится. Прошло 8 часов. Закваска отлично поднялась в 2 раза. Сейчас она на самом пике. Перекладываю в судочек, где буду замешивать тесто. Добавляю 660 мл воды комнатной температуры и снова разминаю ее вилкой, чтобы она растворилась в воде. Просеваю 900 грамм муки. Муку использую вот такую, высшего сорта. Это не реклама. Содержание белка не ниже 10,3%. Просто на этой муке у меня все отлично выходит. Если будет другая мука, результат может быть немного иной. Замешиваю тесто. Тесто очень липкое. Кто первый раз делает такое тесто, не удивляйтесь, так должно и быть. Вымешиваю тесто где-то пару минут, собираю в кучу. С помощью той же вилки очищаю руку от липкого теста. Накрываю и оставляю тесто на 1 час на автолиз, чтобы тесто, закваска и мука соединились в однородную массу. Далее добавляю 14 грамм соли, это 1,5% от массы муки. Руку немного смачиваю водой, по кругу отделяю тесто от стенок. И снова по кругу несколько раз слаживаю тесто в середину. Вы почувствуете, когда достаточно. Тесто станет немного упругим. Переворачиваю тесто, немного его подворачиваю под себя, накрываю и оставляю на 45 минут при той же комнатной температуре. Прошло 45 минут, отделяю тесто от стенок и складываю тесто с обеих сторон по несколько раз. Если вы впервые будете готовить так хлеб, может немного не получаться. Тесто может липнуть к рукам, это все из-за повышенной влажности теста. Но со временем все у вас получится, вы отлично будете чувствовать тесто. Подворачиваю, накрываю и оставляю снова на 45 минут. Прошло 45 минут, повторяю складывание точно так же, как в прошлый раз. И после этого складывания делаю еще одно, третье. Всего нужно проделать 3 складывания с промежутком в 45 минут. По тесту чувствуется, что закваска начала работать, процесс пошел. Тесто становится более воздушным, на тесте видно уже, что образовываются пузырьки. Друзья, буду очень благодарен за ваши комментарии, лайки и подписки. После 3-го складывания прошло 45 минут. Перекладываю тесто на стол, поверхность пока не присыпаю мукой, так как перекладываю на силиконовый коврик. От него отлично отстает тесто, хотя можно присыпать немного мукой. Отделяю тесто от стенок, перекладываю. Складыванием немного натягиваю тесто и делю его на 3 равные части, примерно 580 грамм каждый кусочек.
Теперь присыпаю поверхность немного мукой, будущую заготовку перекладываю на стол, растягиваю и складываю. Круговыми движениями немного снова делаю натяжение, так сказать, предформовку. Накрываю миской и все то же самое делаю с остальным тестом. Оставляю тесто на полчаса отдохнуть. Формы немного присыпаю мукой, чтобы тесто лучше отходило после расстойки. У меня всего лишь две формы, для третьей я буду использовать обычную металлическую миску, в которой положу полотенце и присыплю также мукой. Вы знаете, мне с полотенцем больше нравится. После него на хлебе остается красивый узор. Отделяю тесто от поверхности, обязательно переворачиваю. Совсем немножко можно присыпать мукой. Растягиваю и складываю. Таким образом, как вы видите на видео. Далее закручиваю рулетик. При сворачивании делаю небольшое натяжение. Защипываю швы сверху и по краям, перекладываю в расстоечную корзину швом вверх. Ну и все то же самое делаю с остальными заготовками для хлеба. Накрываю расстоечные корзины целлофановым пакетом и закрепляю их канцелярской резинкой, чтобы при расстойке из теста не уходила влага и тесто не подсохло, так как я буду ставить на длительную ферментацию. Как видите, не обязательно иметь дома профессиональное оборудование, чтобы печь полезный и правильный хлеб. Оставляю в холодильнике на 14-16 часов. Температура в холодильнике 7 градусов. Но на такую длительную ферментацию ставить не обязательно. Можно поставить их где-то и на 6 часов. Или же вообще не ставить, просто произвести расстойку без холодильника 1,5-2 часа. Вариантов много, в одном видео все и не охватишь. Достал с холодильника, выкладываю хлеб на пергаментную бумагу. Очень аккуратно, не спеша, отделяю полотенце от теста, чтобы тесто не порвалось. Делаю надрезы по всему хлебу, под углом 45 градусов, немного сместив лезвие от центра. Выпекаю в разогретой духовке при 250 градусов. На низ духовки ставлю горячую воду, чтобы создать паровую баню в духовке. Так тесто будет легче подниматься и образовываться тонкая хрустящая корочка на хлебе. Выпекаю так 25 минут. Далее вынимаю воду и температуру снижаю на 200 градусов. И выпекаю еще 10 минут. Вот такой хрустящий и ароматный красавчик получается, так что смело пробуйте. Признаюсь честно, у меня тоже не с первого раза все получилось, я тоже учусь. Задавайте вопросы, если они у вас появятся. Также можете стать спонсором моего канала, если у вас есть такая возможность, и будем учиться вместе. Друзья, а я хочу поблагодарить за просмотр, пожелать всем удачной выпечки и до встречи в следующем видео.